Настоящий немецкий «Тигр». Не фанерный макет для кино и не компьютерная графика. Один из 3 сохранившихся в России. И в отличие от пафосных музеев, здесь я могу на него залезть и буквально потрогать историю руками. В этом лесу спрятано место, где советский ИС-2, американские Шерманы и редчайшие малютки МС-1 стоят без всяких заборов. Настоящий рай для тех, кто любит сталь так же, как я. Но главный трофей здесь — вот этот зверь. У него невероятная судьба. Его не просто нашли в болоте. Его использовали как мишень для испытаний новейших советских пушек. Я расскажу, какие секреты выведали наши инженеры, расстреливая этот танк в упор, и как он вообще выжил после такого. Это место находится совсем рядом, но многие проезжают мимо. Досмотрите до конца, я дам точные координаты, как найти этот запретный лес и легально полазить по танкам. Погнали разбираться. История именно этого тигра необычная. В музейной легенде и ранних публикациях встречалась версия, что машина связана с ленинградским направлением, но современные описания указывают, что эта версия, скорее всего, неверна. По распространенной версии, музейная жизнь танка началась в 1973 году. Когда его нашли на заброшенном полигоне, машина стояла в болоте вместе с другой техникой военных лет. Впоследствии танк оказался в этом музее. Состояние экспоната объясняется его послевоенной судьбой. Этот «Тигр» использовали как мишень на полигоне, поэтому на корпусе и башне видны многочисленные попадания, вмятины и пробоины. У машины отсутствовали или были утрачены часть днища, люки, часть ходовых катков и элементы гусениц. Этот «Панзер-2» был поднят со дна водохранилища. В музей попал не целый танк, а крупный фрагмент, нижняя часть корпуса с двигателем, трансмиссией и ходовой частью. Состояние было тяжелым. У машины отсутствовала вся верхняя часть, башня и подбашенная коробка, а ванна корпуса была повреждена взрывом. Почти 10 лет танк так и стоял под открытым небом, страдая от погоды и посетителей, которые могли откручивать мелкие детали. В 2009 году появилась возможность привести его в более цельный вид. Реставрацией занималась мастерская Лейбштандарт. Были заново изготовлены башня, макеты вооружения, смотровые приборы, крышки и решетки моторного отделения, восстановлены элементы ходовой части. К маю 2010 года, к юбилею Победы, экспонат вернули в музей и установили на специально сделанную бетонную подушку, чтобы снять нагрузку с подвески. «Панзер-2» показывает, с чем Германия реально входила в войну в 1941 году, далеко не с одними «Тиграми», а с большим количеством легких машин с тонкой броней и малокалиберным вооружением. МС-1 – первый серийный танк советской разработки. По назначению это был маленький танк непосредственной поддержки пехоты. Экипаж – 2 человека, броня противопульная. В конструкции хорошо видно влияние французского Renault FT. Отделение управления спереди, боевое отделение посередине, двигатель и трансмиссия сзади. История экспоната связана с поисковиками и директором Ленина-Снегиревского музея Игорем Усаневичем. В 1994 году группа поисковиков из Санкт-Петербурга занималась исторической бронетехникой и хотела получить доступ к останкам немецкого «Тигра» на военном полигоне. Усаневич помогал с вопросами по вывозу техники с полигона, а взамен попросил передать музею к 50-летию Победы небольшой советский танк, например, Т-18, место которого поисковики знали на Карельском перешейке. Так в музей и попал корпус Т-18. Его нашли в районе бывшей советско-финской границы. Это был корпус без ходовой части, трансмиссии и двигателя, установленный там в 1938 году как долговременная оборонительная точка. После Советско-финской войны и Великой Отечественной о нем забыли, и он десятилетиями находился в лесу. Что вообще делают американские танки в музее под Москвой? На первый взгляд кажется, что это просто экзотика для коллекции. Но на самом деле эти машины рассказывают отдельную историю про ленд-лиз, северные конвои советских танкистов и про то, как техника с другого конца света дошла до Восточного фронта. М4 был главным средним танком армии США во Второй мировой. Для американцев это был почти как Т-34 для СССР. Массовый, ремонтопригодный, универсальный. Но в Советский Союз поставляли не все версии подряд. Нам особенно подходил М4А2 дизельный вариант. В Ленино-Снегиревском музее стоят 2 разных Шермана, и они как будто показывают эволюцию одного танка за время войны. Первый более ранний М4А2 с пушкой калибра 75 мм. Это классический Шерман. Округлые формы, вертикальная подвеска ВВС, сравнительно короткое орудие. Такой танк хорошо работал против пехоты, укреплений и легкой техники. Но чем дальше шла война, тем чаще ему приходилось встречаться с более тяжелыми немецкими машинами. А теперь поставьте рядом с ним второй Шерман, поздний М4. Его еще называют Easy 8. И вот он уже выглядит совсем по-другому. Длинная пушка калибра 76 мм. Новая башня.
более широкая ходовая часть, подвеска HVSS, благодаря которой танк шел мягче и увереннее. Это уже Шерман конца войны, машина, которую дорабатывали под реальность 1044 и 45 годов, когда на поле боя могли появиться «Тигры» и мощная противотанковая артиллерия. Именно поэтому эти два танка в одном музее не просто две одинаковые американские машины. Это почти до и после. Один Шерман, с которым союзники входили в тяжелую середину войны. Второй Шерман, который уже прошел через опыт Нормандии, Восточного фронта и столкновений с немецкой тяжелой броней. ИС-2 был тяжелым танком прорыва конца Великой Отечественной войны. Его главное лицо – длинная пушка Д-25Т, из-за которой машина выглядела особенно внушительно и могла эффективно бороться с укреплениями и тяжелой бронетехникой противника. Сам экспонат интересен тем, что это не идеально восстановленная парадная машина. Танк был выпущен на Челябинском заводе с корпусом и башней завода номер 200 в ноябре 1944 года, участвовал в боевых действиях, после войны служил еще не менее 20 лет. Затем прошел модернизацию и позже оказался на армейском полигоне как мишень. Именно поэтому на нем заметны многочисленные повреждения, включая следы от РПГ. Внешне у этой машины можно заметить несколько характерных признаков позднего модернизированного ИС-2, спрямленную верхнюю часть литой носовой детали корпуса, следы послевоенной модернизации, например, заваренное место кормового башенного пулемета. У танка утрачена часть внешнего оборудования. Крышки, элементы моторно-трансмиссионного отделения, крылья и грязевые щитки сильно повреждены или отсутствуют. В Ленино-Снегиревском военно-историческом музее стоит ИСУ-152М, послевоенно модернизированная версия тяжелой самоходно-артиллерийской установки ИСУ-152, но конкретно музейная машина указана как ИСУ-152М. Есть любопытная деталь музейной биографии. До попадания в Ленино-Снегиревский музей эта ИСУ-152 по одному из путеводителей стояла у Дворца пионеров на Ленинских горах в Москве. Это хорошо объясняет ее памятниковый облик. Машина долго жила не в строевой части, а как экспонат под открытым небом. Самое интересное при осмотре этой ИСУ – смотреть не только на пушку, а на силуэт. Огромная рубка, длинный ствол, низкая тяжелая ходовая часть от семейства ИС – все подчеркивает ее роль. Это была не дуэльная машина, а тяжелый инструмент прорыва. На фоне ИС-2М из той же экспозиции она выглядит грубее и утилитарнее, но именно в этом ее харизма. Ее прозвище «Зверобой» связано с репутацией машины как грозного противника тяжелой немецкой бронетехники, хотя основная работа ИСУ-152 была шире – разрушение укреплений, подавление огневых точек, поддержка пехоты и танков при наступлении. В городских боях и при штурме укрепленных полос огромный 152 мм снаряд был особенно эффективен. ИС-3 – машина с очень узнаваемым силуэтом. Его главные внешние признаки – низкая округлая литая башня и знаменитый щучий нос корпуса. Верхние листы сходятся клином, чтобы лучше рикошетировать снаряды. После более рубленного ИС-2 этот танк выглядит почти футуристично, ниже, обтекаемее и гораздо агрессивнее по форме. Формально ИС-3 часто называют первым послевоенным советским тяжелым танком. Серийно он выпускался уже после 1945 года. Всего было выпущено более 2000 машин. Ленино-Снегиревский экземпляр как раз из послевоенного выпуска. Модернизация до уровня ИС-3М была важна, потому что ранние ИС-3 имели ряд конструктивных проблем. Танк был эффектным, но требовал усиления и доработок для нормальной долгой службы. У модернизированных машин усиливали элементы корпуса и трансмиссии, дорабатывали системы обслуживания и часть оборудования. Судьба у этого Т-26 очень боевая и драматичная. Танк участвовал в боях на Ленинградском направлении, был уничтожен в 1942 году, а найден уже в 1989. После этого его привели в порядок, доставили в Москву, а затем передали в Ленино-Снегиревский музей. В музейной экспозиции этот Т-26 особенно ценен не размерами, а редкостью и полевой биографией. Он показывает, с какой техникой Красная Армия входила в войну. Легкий, простой, сравнительно хорошо вооруженный для начала 30-х, но уже недостаточно защищенный к Великой Отечественной. Рядом с более поздними танками он выглядит маленьким и хрупким. И именно это хорошо подчеркивает, какой огромный путь прошла советская бронетехника от довоенных Т-26 до ИС-2 и ИС-3. Ну что, готовы ехать? Запоминайте. Музей Ленина-Снегири, 40-й километр Волоколамского шоссе. Можно на электричке до станции Снегири и 15 минут пешком. Площадка открыта всегда, идеальный маршрут на выходные.
Напишите, какой танк разобрать подробнее в следующий раз. Проверьте подписку. С вами была Даша. Увидимся на броне. Пока.